Сударь и сударыни, дамы и господа, мое почтение всем вам. Вы никогда не задумывались о том, что статистические данные об уровне жизни в государстве формируются на основании уровня жизни столиц? Ковалев Михаил Александрович. Веселитесь, звените бокалом вина, пропивайте и жгите миллионы. Хорошо веселиться, и жизнь не видна, и не слышны проклятья и стоны. Веселитесь, забудьте про все, наплевать, лишь бы было хмельней и задорней. Пусть рыдает над сыном голодная мать, человек демисек попроворней. Веселитесь! Зачем вам томиться и знать, что вдали за столицей холодной пальцы собственных рук он готов искусать? Этот люд, люд бездольный, голодный. Веселитесь и пейте, и лейте вино, извините звучнее бокалом. Пусть за яркой столицей бездолье одно, голод страшный с отравленным жалом. Пусть над трупом другой возвышается труп, вырастают их сотни, миллионы. Не понять вам шептаний и замученных губ, непонятны вам тихие стоны. Всем спасибо.